да, уже можно выбирать подарки. Мы ждем подведения итогов. И напомню вам о том, что эта программа новая. Ранее таких программ не было в компании. И также мы будем ждать еще настройки программы. Я думаю, что в скором времени подведут итоги и сделают настройки для того, чтобы программа отрабатывала корректно. Это может быть ну, не среда, это может быть пятница, либо понедельник. Но однозначно свои заработанные подарки в виде денежного вознаграждения 2000 гривен за 500 баллов, либо 4000 гривен, 4000 гривен за 700 баллов, все вы получите. И как только начислят вам на промоскидку ваши заработанные подарки, вы сможете единоразовым заказом выбрать себе подарок. Я думаю, здесь вопросов нет по этой акции, и мы можем с вами двигаться дальше. Да, ребята? До какой даты? Галина, написано в информации, что до 1 июня можно выбрать подарок, но мы посмотрим, как будет как настроить нам акцию. Если что, мы договоримся с центральным офисом, чтобы выдачу подарка продлили. Мы уже посмотрим по тому, как настроить выдачу подарка. Договорились с вами? Ну, до 1 июня также такое, мне кажется, огромное расстояние, что можно выбрать. Если бы я получила подарок 4000 гривен, либо 2000 гривен, я бы сразу бы выбирала подарок, не ждала бы на 1 июня. Валентина, не могу вам ответить на этот вопрос. Объемная скидка не будет сниматься, наверное. Не знаю, не буду вам отвечать. Как только настроить программу, тогда смогу ответить на этот вопрос. Да, правильно, Светлана Семишан. Подарок должен быть на 4000 гривен, либо на 2000 гривен. Это единоразовый заказ на сумму вашего подарка. 2001 гривна, да, и 4001 гривна, потому что 2000 списывается промо-скидкой, и вам надо за заказ заплатить 1 гривну, да. Поэтому учтите это. Не несколько заказов, вы выбираете свой по цене консультанта. Светлана, откройте информацию о акции, там написано по цене консультанта. На промо-скидку, Вера Шкулипа, Вера Александровна, на промо-скидку придут и директору, и консультанту, и все вместе придут деньги только на промо-скидку. Никуда вам на объемную скидку вам деньги не начисляются. Деньги будут начислены на промо-скидку всем, и консультантам, и директорам, всем. За доставку да, будет насчитано за доставку, оплачиваете за доставку. Итак, мы переходим с вами к акциям и новостям для роста бизнеса. И здесь у нас есть о чем с вами говорить. У меня есть несколько, такая огромная просьба к вам будет, но сейчас мы к этому дойдем. Вначале я хочу вам напомнить о том, что все новые консультанты, которые зарегистрировались в 4-м периоде и разместили, оплатили заказ, в 5-м периоде могут забирать свои подарки, свой подарок, такая красивая косметичка, тушь и матовая помада. Оттенок идет на выбор. Поэтому ваша задача, как наставника, вспомнить, взять отчет, посмотреть по отчетам своих новичков, которые прошли первый шаг в 4-м периоде, созвониться с ним и напомнить, что очень важно разместить заказ в 5-м каталоге и забрать свой подарок.
Кроме того, рассказать ему, я думаю, что вы уже рассказали ему о стартовой программе для новичка. Если вы еще об этом не рассказали, тогда у меня огромная к вам просьба сделать это. Рассказать новичку о стартовой программе и о том, что он может в ней участвовать, а также вместе с ним прописать, как он это может сделать. Итак, новым покупателям 5-го периода. Почему так торжественно, да, говорю? Потому что акция очень классная, вы знаете об этом. Это не первая акция, которую предлагает компания для всех вас. Звучит она следующим образом: 400 гривен и стиральный порошок в подарок за первый заказ. Итак, как же получить 400 гривен для оплаты заказа? Вы знаете, что когда консультант только регистрируется на сайте, ему падает в личном кабинете 400 гривен на его объемную скидку, которую он использует после того, когда размещает заказ на 800 гривен после скидки. Что это значит? Мы знаем, когда консультант регистрируется, у него сразу есть возможность иметь на все свои заказы в первую компанию сотрудничества 20% скидки. А это значит, что размещая заказ 800 гривен, после скидки по цене каталога будет сколько? Вы уже вместе со своим консультантом просчитали. 800 гривен, 1000 гривен. Да, спасибо, Александр. 1000 гривен по каталогу. Учите своего новичка работать с ценой консультанта. Почему это важно? Консультант, который регистрируется в компанию, он видит цены консультанта, и ему очень важно понимать и знать, что такое цена консультанта. Все консультанты, которые у вас зарегистрируются в 5-м периоде, на свой счет получают 400 гривен. Когда они списываются? Тогда, когда у консультанта собирается заказ на 800 гривен после скидки. Тогда списывается 400 гривен. Если консультант хочет получить еще дополнительный бонус в подарок, а именно порошок, тогда консультанту необходимо сделать заказ на сумму 1000 гривен после скидки. И тогда у нашего консультанта есть возможность получить еще и дополнительный бонус – это порошок. Новичок, который подписался в компании в 4-й и который не сделал 400 гривен, откройте, Елена Сидоренко, свой отчет по новичкам, и вы увидите, что всем консультантам, которые у вас уже были зарегистрированы, но не сделали ни одного заказа, они имеют уже на своем счете 400 гривен и отмечены у вас в отчетах малиновым цветом и восклицательный знак. И вот так у вас отмечены все новички, у которых уже есть 400 гривен на счету. Ваша задача донести до консультанта эту новость и помочь ему собрать заказ. Обращаю ваше внимание, и у меня в чем состояла просьба к вам, как к наставникам, которые регистрируют людей, которые работают со своими бизнес-партнерами. Донесите до своих бизнес-партнеров важность этой акции. Обратите внимание свое и обратите внимание своих бизнес-партнеров, насколько важна эта акция для того, чтобы она сработала не только сегодня, не только в 5-м периоде, а чтобы мы получили волну и получили прирост в 6-м периоде, в 7-м периоде. То есть важно консультанта не просто провести по этой акции, важно, чтобы консультант остался активным на несколько компаний далее. Это очень важно. И для того, чтобы это случилось именно так, для того, чтобы консультант был с нами активен не только в компанию действия этой акции, а и остался активным дальше,
у вас для этого есть все возможности. Да, Галина, спасибо. Пятая, шестая компания, в седьмой срабатывает лайк Фабрик. Абсолютно точно. Спасибо, Галина. Почему важно? Потому что именно сейчас на нас с вами смотрим не только я и Наталья Соловей, не только мы будем обзванивать ваших консультантов и смотреть, насколько они знают об акции, насколько они будут с нами активны дальше. Конечно, когда закончится акция, мы проведем анализ. Кроме того, мы посмотрим, как сработают эти консультанты в шестом периоде и в седьмом периоде, на что это будет влиять. Скажите мне, пожалуйста, вам нравится эта акция? Поставьте мне пятерочки, если да, вам нравится эта акция очень-очень-очень. Дает эта акция вам результат, когда ее компания предлагает для вас, для работы с новым консультантом. Поставьте мне семерочку, если у вас заявляются новые звания после того, когда включается эта программа, когда ваши лидеры поднимаются на ступень выше, были 6%, стали 9%. Да, работает. Вы бы хотели, чтобы эта акция была чаще? Поставьте мне девяточку. Если вы бы хотели, чтобы эта акция была чаще, тогда вы бы проще закрывали новые звания. Да, и мы бы хотели. Но при каких условиях будет эта акция чаще? Если мы с вами покажем, что мы ведем не просто консультантов на эту акцию, а мы ведем с вами как профессионалы. Проводим с вами очень качественный рекрутинг. Спасибо, Оксана, спасибо, Александр. Когда будет активность высокая, на высоком уровне. Когда прирост мы покажем не только в компании, когда действует эта программа, но и потом результат останется по накатке, он пойдет выше, выше и выше. И это зависит только от нас. И только в таком случае компания будет готова рассмотреть, дать нам эту акцию несколько раз в год. Не еще один раз, а еще 3 раза, допустим. Как вам такое предложение? Поставьте мне десяточку, если вы готовы принять такое предложение и готовы отработать каждого своего новичка, который придет к вам в вашу личную группу. И знаете, когда вашим новичкам, которые были зарегистрированы в 3-й компании, во 2-й компании, в 4-й компании, сегодня компания начислила уже 400 гривен на личный счет, у меня к вам огромная просьба. Не делайте из них серых птичек. И не тяните за уши. Ну давай, ну вот холодно тебе, давай под мое крылышко. Ну не знаешь как? Ну возьми косметики для дома, будет тебе там на год, на 2 вперед. Не делайте этого. Потому что мы не делаем так добро тому человеку, которого тянем за уши. И не делаем добро себе. Мы не ценим того подарка и той возможности, которую сегодня дает нам компания. А каждый из вас думает о том, как увеличить свой доход в компании. И сегодня такая возможность есть у каждого из вас. Поэтому подумайте, пожалуйста, о том, как классно поработать с этой акцией для того, чтобы ваш новичок остался активным и в 6-м периоде, и в 7-м периоде. Если ваш консультант хочет еще бонус, ему необходимо сделать заказ на 1000 гривен, сумма заказа это 1000 гривен, это после скидки 20%, то есть это цена консультанта, по каталогу это 1250 гривен.
то напомните обязательно своему консультанту, что ему в 6-м периоде необходимо, очень важно, разместить заказ для того, чтобы забрать порошок. Я, может быть, очень так скрупулезно вам несколько раз напоминаю о том, чтобы новый консультант был активен. И тем не менее, я хочу, чтобы каждый из вас сегодня меня услышал и посмотрел на эту акцию не просто как на возможность заработать только в 5-м периоде, а посмотрел на эту акцию по-новому и увидел возможность заработать не только в 5-м периоде, а возможность заработать в 6-м, 7-м, 8-м и так далее периодах. Потому что если мы с вами покажем классный результат, то эта акция повторится еще позже. И когда у вас по накатанной, вы представьте, вы до конца года точно каждый из вас, если поставить цель выйти на золотого директора, 100% этой цели может достичь. Поэтому включаем не только количество, но включаем и качество. И меня очень радует, сегодня говорила с одним директором, и взяли маленький кусочек времени для того, чтобы обсудить очень важные вопросы. Она говорит: Лена, такое количество новых консультантов. Я говорю: Света, ты же отрабатывай каждого, с каждым проговаривай. Я понимаю, чтобы он остался и на 6-ю, и на 7-ю компанию, поэтому очень четко отрабатываю каждого. Меня это очень порадовало, правда. Верю в каждого из вас. И следующий мой слайд говорит о том, я хочу этим слайдом вам сказать о том, что, знаете, косметику для дома наш консультант возьмет всегда. А вот тот новичок, который к нам сегодня приходит, не каждый из них может позволить себе попробовать наш уникальный продукт. Он смотрит на цену, и сегодня он может сказать: если бы не эта акция, он бы мог сказать: дорого, для меня это дорого. Но пусть он попробует продукт премиум класса. И вот здесь перед вами несколько наборов, которые можно предлагать, а дальше вы можете составить свои наборы, поделиться у себя в группах со своими лидерами, которые сегодня с вами вместе занимаются рекрутингом и занимаются рекрутингом по этой акции, по приводу новичков по этой акции. Вместе составьте наборы, не составляйте наборы косметики для дома, составьте наборы по уходу за лицом, наборы декоративной косметики, наборы ароматов. Пусть наш консультант имеет возможность, новичок, попробовать эксклюзивную нашу продукцию, потому что равных нашей продукции на рынке Украины, да и вообще на рынке мировом нет, скажу вам честно. И Наталья Соловин на своем выступлении, когда на вебинаре встречалась с драгоценными директорами, она сказала, что такого качества продукции, которая представляет компания Faberlic, на рынках Европы стоит от 100 евро один крем. Мы предлагаем по доступной цене и высокого качества продукт нашим консультантам. Так пусть же наш консультант начнет пробовать и начнет знакомиться с продукцией Faberlic именно с классного продукта премиум класса. Поэтому пользуйтесь этими наборами. Есть у нас продукта нет, он является, смотрите, он является в стартовой программе, он уже, если он сделал заказ на 800 гривен после скидки, то есть 1000 гривен по каталогу. Марина Ведмедь, да? Если ваш консультант сделал заказ на 1000 гривен по каталогу, это 800 гривен после скидки, он уже есть участником стартовой программы. Заказ на 1250 гривен по каталогу, 1000 гривен после скидки, у него есть возможность получить бонус. Вот эта вот вторая сумма дает возможность ему получить бонус. А первая сумма, это уже он есть участник стартовой программы. Итак, мы